Ну, проснулся Волан-де-Морт. Авада Кедавра совершена. Волшебный мир проснулся. Ты погиб. Ну, думаешь, я еще не страшно. Ну, прикинь. все, проиграл волшебный мир. Подожди, а вас трое сейчас осталось? Волан-де-Морт и два мага. Нет, один маг был, один сестра. Какой-то мало. Нет. Трое осталось. Нет, это Волан-де-Морт. А? Он играет, и я играю. А лучше вообще домой. И ты. Да. Вам сейчас нужно выбрать кого-то одного. Я его. Подозрительным самым я выбрал его, но... Меня? Если только не самоубийца. Если Его ты первый попросишь раз его, скоротить игру, признать. Мистер и миссис Дурсли, дом 4, Тисовая улица, банк Литл Уинбук.